О, Паш, здорово. А у тебя что, уже смена закончилась? Сегодня только один заказ по ходовке подделать, пару чагов, не критично. Можно вечером заняться. Начальник сервиса отпросился, так что. Понятно. Ну ты что, Вольфа искал? Ну и даже нашел. Да ты что, и где У девчонок каких-то гуляли с ним в парке, я хотел забрать. Они меня, ну, в общем, не получилось. То есть как? Ну, если вкратце. В общем, они его где-то в лесу нашли, привязанного к дереву. Ничего себе. Интересно, кто это сделал? Да, есть у меня мысли. Ну, неужели думаешь, что Леш? Ну, кто еще? Ну, забрал его, вывел, привязал. Больше просто некому. Паш, я, я тебе, конечно, не воспитатель. Но, пожалуйста, послушай, что я скажу, ладно? Ну, да, я понимаю, что вы скажете. Маленький, трудный. С этими проблемами, но я просто не ну, понять же надо. ну зачем, нафига он это сделал? Паш, ну сейчас действительно тяжело. Да, у нас хороший дед-дом, но это все-таки дед-дом. И ты его единственная семья. Попробуй это понять. И у него сейчас такой тяжелый возраст, что ему ну, тяжело понять, что позволительно, а что не позволительно. Да, ну я-то знаю. Сам здесь не один год прожил. Но я себе такой фигни никогда не позволяла. Паш, мы же все разные просто попробуй понять.